Стихотворение Николая Гумилева «Детство». Я ребенком любил большие, медом пахнущие луга, перелески, травы сухие и межтрав, бычачьи рога. Каждый пыльный куст придорожный мне кричал: «Я шучу с тобой, обойди меня осторожно, и узнаешь, кто я такой». Только дикий ветер осенний, прошумев, прекращал игру. Сердце билось еще блаженней, и я верил, что я умру. Не один, с моими друзьями, с мать и мачехой, с лопухом и за дальними небесами догадаюсь вдруг обо всем. Я зато и люблю затеи грозовых военных забав, что людская кровь не святее изумрудного сока трав.